Написав, значить, це вже другий варіант. Перший варіант я назвав дуже скромно. Я назвав його так: мені аж нічого не треба. Але коли я послав у редакцію, так я побоявся, вони подумають, що мені і грошей не треба. Я придумав другу назву, значить, ночі безсонні, ночі безумні». Така нейтральна назва. А чого я назвав ночі безсонні»? Тому що я писав безсонну ніч. За стіною сусідська дитина плакала, не давала мені спати таке вредне дитя, знаєте, всю ніч. Плаче, плаче. того. в цій пісні, значить, проходить така основна ідея е, любов до дітей. <пробітник> Я забув сказати саме найголовнішу справу. Я ж написав це все українською мовою, по-українськи написав, а штепсель зробив так. Переклав гениально. Да, нет, да. Я вам, я вам честно скажу, что его переклад лучше, чем мой оригинал. Что правда, то правда. В полночь наши дети спят, В полночь спят все наши дети, А не наши дети не спят. Эти дети не наши дети. Здорово, Владимир. Кланяйся за штерсы. Да, Провалились с твоими детьми. Вся песня у меня разрахована на шаленный успех. Но что-то я этого бешеного успеха не чувствую. То, что ты погано спевал. Я тебе сказал, успевать надо хором а ты спевал соло. А как же я один буду петь хором? И будем спевал скучно, нудно, заснуть можно. Это колыбельная песня, полагается спать. А у меня такая бадера, знаете, Колыскова. Наша колыбельная должна будить. Ничего, ничего. Вот мы вам зараз заспеваем хором, и все это будет... Давай, давай. Песня для смешанного хора с оркестром. Ночи безумные, ночи без Наши дети спят, в все наши дети. Они, а наши дети, не спят, эти дети, не наши дети. Переклад Корр. поганый. Вот в оригинале было здорово, переклад уже не годится. Нет, нет, вы попробуйте перевести эти стихи. Стихи в четырех строчках, пять раз слово дети. Только и слышно диты, диты, диты. А куда же их диты? Это же детская песня. Это плохая детская песня. Творчаны в А где твои творческие удачи? Будут. В том-то и дело, что их нет. Сядь, и напиши хорошую детскую песню. А где же я одевать буду? Выбросить надо. Ну, я же гонорар не одержу. Одержу гонорар, выкину. Куда же я одевать? А вот... Я знаю, чего не вистачает. Нам треба режиссера. Если бы режиссер нам показал что-нибудь... А ну, ладно, а не, а не мы, а мы с ним без режиссера живем. Сейчас удержу. попробуем спасти твою плохую песню. Тут понимаешь, надо что-нибудь такое придумать. Что ж ты придумаешь? О! А что, если мы это слово «дети» заменим каким-нибудь выразительным жестом? Каким жест? Ну, как маленьких детишек на руках держат. Вот так. Так, так. Давай заменим. Давай, Штепсель, выручай моих детей, пропадают. Прошли. В полночь наши спят, в полночь спят все наши, а не наши... бы еще какое-нибудь слово выкинуть, так оно еще краще было. А какое слово? Полночь. Литературный штамп. Правильно. Вот так покажем. На часы все хожу да. Фу! Наши спят. Фу! Спят все наши. А не наши. Не спят эти. Не наши. Давай и наши выбросим. Выкинем наш И не наши Правильно. правильно? Давай покажем свою глубокую принципиальность. Не вашим и не нашим. Так, значит, наши показываем вот так, так. а не наши вот, вот так. Прошу. Фу! Спят! Фу! Спят, спят все. все! А! Спят эти! Вот что значит работать над собой, а? А зачем нам петь спят? Вот так спят Оп, все, что